Уважаемые коллеги, дорогие друзья, накануне нового 2021 года на площадке Центра междисциплинарных исследований «Антропология детства» подготовлен видеопроект «Новогодние истории у камина». В Новый год мы вступаем с новыми планами и интересными проектами. Пусть этот год будет для всех добрым, удачным, богатым на позитивные события и весомые достижения. Будьте здоровы, удачливы, счастливы. Успешной вам сдачи сессий, хорошего настроения, креатива и оптимизма. С Новым годом! В одной семье жили мальчик Сережа, его мама, папа и бабушка. В комнате у бабушки на стене висели старинные часы с боем. Бабушка их очень берегла, ведь часы исправно шли уже много лет. У ее внука стояли на полке новенькие электронные часы. Сережины часы высвечивали время на цифровом табло и тоже были очень точны. Однако, кроме современных вещей, в Сережиной квартире было много вещей, купленных и подаренных уже очень давно. На полках в книжном шкафу стояли старинные статуэтки, вазочки, книги. Даже письменный стол в бабушкиной комнате был очень старый. Кто только не сидел за ним в разное время. Даже мама Сережи когда-то делала за этим столом свои школьные уроки. Хотя Сережа еще не учился в школе, он часто садился за старинный письменный стол, чтобы порисовать или полистать свои книжки. Наверное, этот стол был очень умный и доброжелательный, потому что, сидя за ним, всегда Сереже удавалось нарисовать хороший рисунок. Даже читать по слогам мальчик выучился за старым письменным столом. Вот каким был удивительным этот стол. Такими же необыкновенными казались Сереже елочные игрушки, которые мама хранила в большой коробке на верхней полке шкафа. Новый год и Рождество в семье Сережи были любимыми праздниками. В эти дни у них в квартире всегда пахло елкой, пирогами, и поэтому настроение становилось праздничным и веселым. Перед Новым годом папа приносил лесную елку, и мальчик с мамой украшал ее. Старинные, купленные еще когда-то бабушкой елочные украшения, разноцветные стеклянные елочные шары с нарисованными на них лесными зверушками, игрушечные клоуны, собачки, котик, белочка, птички, сказочный теремок очень нравились Сереже. И такой же старый, сделанный из гипса Дед Мороз, который всегда удобно устраивался под елкой вместе с красавицей Снегурочкой, казался волшебником, оживающим в ночь перед Новым годом. А маленькие старинные часики с нарисованными на них черными стрелками в эту волшебную ночь совершали настоящее чудо. Загадочно поблескивая стеклянным циферблатом, в тот самый миг, когда наступал Новый год, они невероятным образом быстро переводили свои стрелки и показывали ровно 12 часов ночи. Перед новогодними праздниками Сережина мама всегда покупала еще несколько новых елочных игрушек. Говорят, это нужно делать для того, чтобы в доме весь будущий год царили счастье и любовь. И потому на елке висели современные новогодние игрушки, сверкающие перламутром шары, бантики, хлопушки, гирлянды. Но старые елочные игрушки мальчик все же любил больше. Ведь они знали и помнили его маму еще совсем маленькой. Они видели бабушку молодой и красивой. Эти старые елочные украшения радовались приходу Нового года много-много раз. Очень скоро придет Новый год и наступит Рождество. В этот раз мама купила к празднику новые гирлянды из разноцветных лампочек. Эти веселые, яркие, бегающие по елке волшебные огоньки для всей Сережиной семьи сделают еще радостней встречу Нового года и Рождества. Соломон на смертном одре завещал 3 своим дочерям: будьте добрыми, если сможете, будьте умными, если захотите, но красивыми, будьте всегда. Но что же значит быть красивыми? Чем знаменательна эта фраза? Ведь нет никого на свете красивее искреннего человека. Пусть он будет искренне влюблен, грустен, озабочен, искренне предан и верен своему делу, своей идее. Пусть он сочувствует и радуется тоже искренне. Но самое главное, пусть он будет искренен с самим собой. И тогда нет никого на свете счастливее его. Его искренняя красота затмевает все его недостатки и недостатки всех вокруг. В этом и есть настоящая свобода. Это бесконечно давно, в 1922 году. Снег продавали только в лавках, в пакетиках. На улице ни одной снежинки не было. Я долго выбирал на перекрестке елку подешевле. В
Втащил на 3-й этаж, поставил на стол и воткнул в старый тяжелый вазон. Вазон нашел на балконе. Не зажигал свечей, не вешал пестрых хлопушек, открыл дверь в коридор и свистнул. На свист из чулана в припрыжку прибежала белка. Пушистый вертлявый комок. Села на пороге, потянула носом смолистый дух, нервно пискнула и вскочила ко мне на плечо. Я сел в кресло и ждал. Мой маленький друг и приемыш никогда не видал елки. Вырос он в клетке, а я уж догадался, когда зверек попал ко мне, забросить клетку с глупым колесом на антресоли. В чулане все же свободнее. Под елкой стояла тарелка с орехами, на блюдце мандарин, на подносе каштаны. Все для белки. Она перелетела с плеча на стол, поставила передние лапки на вазон, повела усами. Что это такое? И вспрыгнула на нижнюю ветку. Целый мир. И какой душистый, темно-зеленый и дремучий. Прижимая белое брюшко к колючей гибкой ветке, она доползла до кисточки с почками, вылущила их и жадно стала обнюхивать каждую хвоинку. Перебралась выше, жмурилась, внюхивалась в незнакомый чудесный запах, забиралась все выше и выше и уселась, качая гибкую верхушку под самым потолком в своей любимой позе, как ее рисуют во всех хрестоматиях всего мира. Она наслаждалась своей маленькой зеленой прародиной. Пусть она ничего о ней не знала, но, быть может, в этот тихий час все лесные голоса, шорохи и шелесты, укачивавшие ее предков, проснулись в ней. И вдруг, трах, белка в 2 прыжка слетела с верхушки на плечо и на стол, лестница знакомая. Как забавно она ест. Быстро, быстро вертит в скрученных лапках мандарин, отдирает коричневатыми зубами желтую корку, даже все белые жилки и ниточки одну за другой снимает сочного мяса. И только тогда ест. Много ли ей надо? Щелкнул орех. И опять. Не так, как у нас у людей. Быстрые зубы осторожно снимают с ядра темную кожуру. Вот гастроном. Я беру ее в ладонь. Белка сжимается в теплый пушок и немигающими лакированными глазками смотрит на знакомое лицо человека, склонившегося над ней. Я, вероятно, также смотрел бы на огромную морду мамонта, если бы он поднял меня хоботом к своим клыкам. Уношу белку в чулан, и пока несу, она засыпает под моими пальцами, словно под веткой на родном дереве. Мы зажигаем свечи, оранжевые глаза переливаются на темной зелени. Пьем какао, едим булку с гусиным салом. Макс вымазался до ушей и сияет. И елка сияет, и звезды над занавеской сияют. Им-то что? Жили-были старик со старухой, жили ладно, дружно, все было хорошо, да одно горе. Детей у них не было. Вот пришла зима снежная, намело сугробов до пояса, вышли ребятишки на улицу поиграть, а старик со старухой на них из окна глядят, да про свое горе думают. «А что, старуха, — говорит старик, — давай мы себе из снега дочку сделаем». «Давай, — говорит старуха». Надел старик шапку, вышли они на огород и принялись дочку из снега лепить. Скатали они снежный ком, ручки, ножки приделали, сверху снежную голову приставили. Вылепил старик носик, ротик, подбородок. Глядь, а у Снегурочки губы прорезались, глазки открылись. Смотрит она на стариков и улыбается. Потом закивала головкой, зашевелила ручками, ножками, стряхнула с себя снег, и вышла из сугроба живая девочка. Обрадовались старики, привели ее в избу, глядят на нее и не налюбуются. И стала расти у стариков дочка не по дням, а по часам, что ни день, то все краше становится. Сама беленькая точно снег, коса русая до пояса, только румянца нет вовсе. Не нарадуются старики на дочку, души в ней не чают. Растет дочка и умная, и смышленая, и веселая, со всеми ласковая, приветливая. И работа у Снегурочки в руках спорится, а песню запоет, заслушаешься.
Прошла зима. Начало пригревать весеннее солнышко. Зазеленела трава на проталинах, запели жаворонки. А Снегурочка вдруг запечалилась. «Что с тобой, дочка?» – спрашивает старик. «Что ты такая невеселая стала?» «Ничего, батюшка, ничего, матушка, я здорова. Вот и последний снег растаял, зацвели цветы на лугах, птицы прилетели, а Снегурочка день ото дня все печальнее, все молчаливее становится, от солнца прячется. Все бы и день да холодок, а еще лучше дождичек». Разнодвинулась черная туча, посыпался крупный град. Обрадовалась Снегурочка граду, точно жемчугу. А как за весной лето пришло. Собрались девушки на гулянье в роще, зовут Снегурочку. «Идем с нами, Снегурочка, в лес гулять, песни петь, плясать». Не хотелось Снегурочке в лес идти, да старуха ее уговорила. А как свечерело, набрали они хворосту, разложили костер и давай все друг за дружкой через огонь прыгать. Позади всех и Снегурочка встала. Подбежала она вслед, за свой черед за подружками, прыгнула над огнем и вдруг растаяла. Обратилась в белое облачко, поднялось облачко высоко и пропало в небе. Только и услышали подружки, как позади простонало что-то жалобное «Ау!». Обернулись они, а Снегурочки нет. Стали они кликать ее: «Ау, ау, Снегурочка!». Только эхо им в лесу и откликнулось: «Фея, что-то случается каждый год. Однажды утром, когда мы выглядываем в окно, понимаем, что наступает время чудес. Снег, снег, много снега, невыносимая белизна мира. Кажется, что снега довольно, а он все тянется жемчугом на невидимых нитях откуда-то сверху, и становится страшно, что эта бесконечность заполнит собой целый свет. И хочется выбежать на улицу, и на мгновение быть ослепленным, и вдохнуть морозную свежесть, и найти свой кусочек нетронутого белого, и поднести к глазам, и увидеть свое отражение в кристалликах на ладони. Или прыгать навстречу небу, ловить губами снежинки и чувствовать их пьянящий вкус. И пушистой варежкой коснуться щеки. Или встряхнуть засахаренную ветку и, стоя под снежным водопадом, смеяться, как ребенок, и разделить эту радость с кем-то родным. А воздух пахнет мандаринами и детством, и хвоя под ногами смешивается с мелодией снега. И весь день похож на карусель в облачках конфетти, и праздник, запутавшись в серпантине, остается ночевать. И чаще обычного смотришь на часы, и неясно чувство. То ли хочешь замедлить ход времени, жалея уходящее, то ли, напротив, подгоняешь его, спеша приблизить неизвестное. И шампанское в бокале шепнет тебе: пора. И, как всегда, загадаешь желание и поверишь, что оно обязательно сбудется. И будет немного тревожно, но тревогу прогонят огоньки звездного фейерверка. И скажешь те самые слова, которые в эту ночь повторятся бесчетное количество раз и вернутся к тебе. А на следующий день просыпаешься и не решаешься открыть глаза. Вдруг все окажется лишь волшебным сном. И лежишь уютно под одеялом, и стараешься подольше продлить ожидание момента встречи нового, чистого, как выпавший за ночь снег. И босиком пробираешься в комнату, где в зеленой дымке находишь знак чьего-то внимания, и от этого становишься еще счастливее. И спешишь первым дать отчет новому времени листком календаря. Но тут же понимаешь, что ждешь опять утра зимнего чуда. Последний день перед Рождеством прошел. Зимняя ясная ночь наступила. Глянули звезды. Месяц величаво поднялся на небо посвятить добрым людям и всему миру, чтобы всем было весело колядовать и славить Христа. Морозило сильнее, чем с утра,
но зато так было тихо, что скрип мороза под сапогом слышался за полверсты. Еще ни одна толпа парубков не показывалась под окнами хат. Месяц один только заглядывал в них украдкую, как бы вызывая принаряжавшихся девушек выбежать скорее на скрипучий снег. Тут через трубу одной хаты клубами повалился дым и пошел тучью по небу, и вместе с дымом поднялась ведьма верхом на метле. Если бы в это время проезжал сорочинский заседатель на тройке обывательских лошадей в шапке с барашковым околышком, сделанной по манеру уланскому, в синем тулупе, подбитым черными смушками, с дьявольской сплетенной плетью, которой он имеет обыкновение подгонять своего ямщика, то он бы, наверное, приметил ее, потому что у сорочинского заседателя ни одна ведьма на свете не ускользнет. Он знает наперечет, сколько у каждой бабы свинья мечет поросенков и сколько в сундуке лежит полотна, и что именно из своего платья и хозяйства заложит добрый человек в воскресный день в шинке. Но сорочинский заседатель не проезжал, да и какое ему дело до чужих, у него своя волость. А ведьма, между тем, поднялась так высоко, что одним только черным пятнышком мелькала вверху. Но где не показалось пятнышко, там звезды, одна за другой пропадали на небе. Скоро ведьма набрала их полный рукав, 3 или 4 еще блестели. Вдруг с противной стороны показалось другое пятнышко. Увеличилось, стало растягиваться, и уже было не пятнышко. Близорукий хотя бы не надел на нос вместо очков колеса с комиссарской брички, и тогда бы не распознал, что это такое. Спереди совершенно немец, узенькая, беспристрастно вертевшаяся и нюхавшая все, что не попалась мордочка, оканчивалась, как и у наших свиней, кругленьким пятачком. Ноги были так тонки, что если бы такие имел Яресковский голова, то он переломал бы их в первом казачке. Но зато сзади он был настоящий губернский скряпчий в мундире, потому что у него висел хвост, такой острый и длинный, как теперешние мундирные фалды, только разве по козлиной бороде, подморной, под небольшими рожками, торчавшими на голове, и что весь был не белее трубочиста. Можно было догадаться, что он не немец и не губернский стряпчий, а просто черт, которому последняя ночь осталась шататься по белому свету и выучивать грехам добрых людей. Завтра же, с первыми колоколами, к заутренней, побежит он без оглядки, поджавший хвост в свою берлогу. Между тем черт крался потихоньку, к месяцу, и уже протянул было руку схватить его, но вдруг одернул ее назад, как бы обжегшись, пососал пальцы, заболтал ногой, забежал с другой стороны и снова отскочил и одернул руку. Однако ж, несмотря на все неудачи, хитрый черт не оставил своих проказ. Подбежавший вдруг схватил он обеими руками месяц, кривляясь и дуя, перекидывая его из одной руки в другую, как мужик, доставший голыми руками огонь для своей люльки. Наконец поспешно спрятал в карман и, как будто ни в чем не бывало, побежал далее. На свете жил человек с холодным сердцем, но он был так горд, что старался не замечать своего недостатка. В детстве он даже хвастался, что не чувствует обиды, жалости, грусти, привязанности, вообще ничего не чувствует. И вот ему было уже много лет. Как-то вечером человек с холодным сердцем увидел маленького мальчика, одетого в лохмотье. Близился Новый год. На улице падал снег, дул ветер, казалось, даже деревья озябли. Но мальчик уверенными шагами шел по направлению к большой новогодней елке, которую нарядили в самом центре города. У елки они оба остановились. Человек с холодным сердцем для того, чтобы рассмотреть украшения, а мальчик для того, чтобы попросить небесных ангелов о чем-то тайном. Мальчик дождался, когда человек с холодным сердцем равнодушно ухмыльнулся и пошел по своим делам. Он встал у елки на колени, посмотрел на небо и начал шепотом говорить: «Дорогие ангелы, когда я шел сюда, я хотел попросить вас о том, чтобы вы взяли у Бога новую одежду для меня. Моя совсем износилась, и мне очень холодно. Но по дороге я увидел человека, который гораздо несчастнее меня. Он замерзает уже давно и, кажется, совсем скоро превратится в снег. Подарите ему горячее сердце, иначе он никогда не будет счастлив. Я не знаю, как мне еще ему помочь». Через несколько минут человек с холодным сердцем вернулся к елке. В руках у него была новая одежда для мальчика. Вероятнее всего, небесные ангелы исполнили просьбу. Конечно же, они не заменили сердце, они просто оставили в нем два самых драгоценных дара – любовь и сострадание. Однажды летом приснился Новый год.
права.